Я обычный московский студент. В тот день я вернулся в общежитие довольно поздно. Открыл обшарпанную дверь и, включив свет, увидел картину, которую вижу каждый день. Старая советская кровать с выпирающими пружинами. Тумбочка, скорее всего, тоже из Советского Союза. И огромный ковер на стене. Я давно хотел его снять, но руки не доходили как-то. Совсем не хотелось делать домашку, хотя ее было много. Бросив портфель на пол, я уселся за компьютер, поставил чайник на плиту и запустил фильм. Проснулся я примерно в 12 часов ночи. Из окна виднелся уличный фонарь, который освещал почти всю комнату. Неохотно я встал со стула и лег на кровать. Почти сразу заснул. Мне приснился странный сон. Я лежу в своей кровати, и в комнату заходит нечто высокое. Оно подходит ко мне и просто стоит. Смотрит на меня. Проснулся в холодном поту. Осмотрелся по сторонам. В комнате никого не было. Но было странное чувство. Казалось, на меня кто-то смотрел. В ту ночь больше не спал. На следующий день меня чуть не выгнали из университета за прогулы и редко выполненную домашнюю работу. Возвращался в общагу через старые трущобы. Где-то слышался лай собак, а где-то разговоры мужиков. Улица была плохо освещена. Почти ничего не было видно. Вдруг услышал шаги за собой. Обернулся, но ничего не увидел. Пошел быстрее, но шаги за мной стали чаще. Понял, что что-то не так, и рванул со всех ног. За мной кто-то бежал, точно слышал. Добежал до общежития. Посмотрел назад. Там стоял высокий, тощий человек. На нем было пальто до колен, шляпа, черные джинсы и черные берцы. Лицо его скрывала маска клоуна. Сильно перепугался, закричал на всю улицу. В некоторых окнах на первом этаже загорелся свет. Та странная фигура быстро ушла от двери общежития в непонятном направлении. Бегом добрался до своей комнаты и закрыл дверь на все замки. Отошел от нее и сел на кровать. Был в полном шоке от пережитого. На следующий день не пошел в университет. Целый день переваривал все, что увидел той ночью. Пробудившись от стука в дверь, вздрогнул. Кто-то настойчиво долбился в дверь. Посмотрел в глазок и замер. По ту сторону двери на меня смотрело бледное и худощавое лицо. Позвонил в полицию. Взял нож с кухни, задернул занавески и уселся на кровать. Время шло медленно. Решился посмотреть в глазок, но никого не оказалось. Вышел за дверь и увидел записку. На полу. На ней было написано, что это не конец. Спустя долгое время я пишу это, потому что кто-то с огромной силой стучит в мою дверь.